Запорожье с размахом отметило День ВДВ. В город съехали сотни ветеранов службы. Местные ячейки воинов-интернационалистов получили в подарок от власти сертификаты на квартиры. А концерт на каскаде фонтанов «Радуга» по праву может считаться одним из лучших шоу в этом году. Организатором торжеств выступила областная организация партии регионов. День ВДВ на государственном уровне в Украине отмечается с прошлого года. А придание ему такого статуса не случайно. Высокомобильные десантные войска – это элита армии. Настоящим испытанием на прочность для них стал Афганистан. свой праздник сотни десантников пришли возложить цветы к мемориалу воинов-интернационалистов. Тот праздник, который уже зарекомендовал себя в Запорожье как один из лучших или самый лучший, он тоже стал возможен благодаря сотрудничеству власти. И, и социально ответственного бизнеса. Вы знаете, что одним из э, спонсоров сегодняшнего праздника это наш земляк, бизнесмен Евгений Анисимов. На Радуге в тот вечер яблоку негде было упасть. На каскад фонтанов пришли не только ветераны службы и воины-интернационалисты, но и простые запорожцы, для которых День ВДВ – возможность отдать должное защитникам Отечества. А они уверены, такие праздники обязательно нужны. Сослуживцы встретились встретились, общаются. Областей, общаются украины, каждый рассказывает, чего он добился после армии, что ему дала армия. Это бомба, как говорят. Ну, ну это, вы знаете, это надо делать. Люди спасибо. должны знать. Праздник состоялся под патронатом руководителя области Александра Пеклушенко, города Александра Сина и партии регионов. В честь Дня ВДВ представители власти выдали местным ячейкам ветеранов Афганистана сертификаты на получение пяти квартир. В прошлом году я опасался, что мы не, можем, не сможем вытянуть на такой же уровень. Но в этом году я увидел, что вытянули и показатель в том, что в прошлом году две квартиры было, в этом году аж пять квартир. То я думаю, что выше головы прыгнули и области, и города. очень не понравилось не вот этот Запорожская традиция ⁇ это настоящая наша украинская казацкая традиция чествовать самых лучших элиту вооруженных сил десантников. Для всех гостей праздника организаторы устроили шоу всеукраинского масштаба. Перед запорожцами выступили Олег Газманов и группа Любе. Закончился вечер по традиции ⁇ Салютам ⁇